Ребятки, всем привет! Вот это продолжение ролика «Ремонтирую вещи 3D ручкой». Ну вот, собственно, я отремонтировала этот массажер для спины. У-ху! Вот он. На понте до. И вот после. Ну, еще с этой стороны какие-то бремлянки, которые отрываются. Ну, я их просто так побаловаться сделала. То есть все удобно катается, как и катался, когда только купили. То есть, ну все, пока-пока.